привет, ребята! Вы на канале Всякая Всячина с вами Ваня и Полина. Сегодня мы находимся в лесу и мы покажем, как правильно развести костер. Для этого нам понадобится много вот таких вот палок и немножко дров, бересты, ну и какой-нибудь там бумаги, ну, чтобы огонь был, ну, в общем, для чего мы разжигаем костер? Костер можно разжечь для того, чтобы погреться, пожарить сосиски, шашлыки. Но шашлыки лучше делать не здесь, все. Закончим тему. Мы сегодня разводим костер просто так, чтобы показать, как правильно разводить костер. Вот сейчас у нас такая конструкция. Мама, как затушим? Затушим снегом. Огонь поджигать. Ну, Ваня поджигает, все. Не получилось. Вторая попытка. Фу! Меня перед носом дым замучил. Придется. Ты сам хотел поджигать. Все, кидай спичку. Внутрь. Все, хватит. Разжигать. Что, мама, пошли делать ту штуку? Нет. Огонь горит. Надо подождать, пока огонь... Надо подождать... покажи мне. Надо подождать, пока огонь полностью будут в пламя все палки. Ну, может там немножко не будет, но лучше, чтобы были все. Можно подкидывать? Вот, теперь можно подкидывать немножко. Можно подкидывать теперь других дров. Фокусы, тру-ля-лякусы. Ваня, поджег сколько спичек? Сейчас 4 будет. 4 спички, хорошо. Дай! Ну вот, И огонь. сегодня мы будем поджигать еще сколько? 6 коробков? С этим 7, да? Короче, 7 коробков спичек. Можно еще подкинуть? Можно спичку подкинуть. Спичку нужно подкинуть. Смотрите, как все, сколько дыма стало. А с огнем, с порядке? Спичка сделала новый огонек. Это, если вы будете разжигать огонь летом, то лучше делать это с присутствием взрослых. Или вообще надо с присутствием взрослых. А зимой надо, чтобы было рядом побольше снега. Чтобы ничто не воспламенилось, деревья никакие не воспламенились. Надо, чтобы было побольше снега, чтобы деревья были сырые. Но я поджег еще одну спичку, как всегда. Ну, всем до свидания. Вы в этом видео узнали, как правильно разжечь костер. А с вами был канал Всякая Всячина с Ваня и Полина. Всем до свидания.